I don't know where I would be right now if I didn't have you, Eric. I'm not quite sure where you would be if you didn't know Lena. I'd love everyone to raise their glasses and drink for those two, because they made for each other perfectly. I can't picture it any other way for you guys. Mazel tov. Я хочу сказать, что я сегодня очень счастливый человек, потому что на самом деле у меня сегодня праздник. Потому что сегодня моя самая близкая подружка. Она сегодня обрела свою любовь и свое счастье. Она в своем белом платье такая красивая, как сама любовь. И если мы посмотрим на нее, то какими глазами она смотрит на своего мужа, то можно просто обалдеть. А если мы посмотрим еще, если бы могли посмотреть в ее сердце, то мы бы увидели, что оно просто переполняется этой любовью, счастьем. И я хочу пожелать, чтобы много-много лет она смотрела так на своего мужа. Ребята, будьте счастливы, любви вам и счастья. А мы всегда будем рядом. Подумать о судьбе. Давай с тобой наплачемся украдкой, и, может быть, за рюмкой водки сладкой я расскажу тебе мои печали. Расскажу, чем сильно. Давай, а что дружбы жесты бывает, но скай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни за что не променяем. Сердечной дружбы нам подаренной судьбой. С тобою женихов мы не делили, по счастью нас такое миновало. И в горький час любовных неурядиц друг друга мы стараемся. Пусть я сестры по крови не имею, тебя считаю я сестрой своею. Но ты моя подруга, что можешь Wasn't that beautiful?